Борисов Юрий Валерьевич. Число, месяц, год народа? 8 мая 1967 года рождения. Остальная посада на кипре всего? Городской голова города Сахана. Расповедай, как в 2012 году вступил в разговор с семьей, вернее с представником октанной семьи? В 2012 году поехал в Крестовку просить защиты от шахова. Ресюк сказал, что даст покровительству, если буду выполнять его указания. Но, естественно, не сразу, а посоветовался с более высоким руководством. Фрем. Скорее всего, ну, наверное, Ефрему. Тихо, наверное. После этого сказали, литвин, литвин сказал что я должен выступить на сессии против Шахова. Я выступил на сессии против Шахова. А Равича тебе был захлест от Шахова? Сергей Шахов хотел я снять с работы. Переходим далее. Подеи на Майдане. Как организовывал вывести тушек из Луганской области? По решению Политсовета, в который входят и Нефремов, и Брестюк, и Тихонов, и Литвин, и другие члены партии, и депутаты Верховной Рады. Кто со вывозил тетушек? С вывозил Сергей Немагевич, э, с Куриным Виктор Анатольевич. Вот. Когда возникла провозглашенная Луганская Народная Республика и была попытка проведения референдума о независимости, кто давал деньги на проведение референдума? Деньги давал руководство в области, Пристюк Владимир Николаевич. Скорее всего, что ему передал более высокое руководство, с которым он работает. И Тихонов, кто еще может быть? Указания по проведению референдума. И то, как все происходило. Почему конкретно ты так себя вел? Почему, по Потому сути, что... в тот момент ты предал Родину? Почему? Потому что я боялся их. Кого их? Фамилия, имя, отчество. Боялся Пристюка, боялся Ефремова, Царева, те же Болотова, всех остальных. Сай на коліна. Перед Україною на коліна. проси вибачення українського народу за те, що ти робив. Я прошу вибачення українського народу. Да. Я прошу вибачення українського народу за те, що скоїв. За те, що зрадив український народ. За те, що зрадив український народ. Еще раз про референдум. Кто готовил, кто финансовал майца на уровне на, на области, кто видавал козилки? Референдум у нас первый раз объявили по референдуму 6 мая на совещании, на котором присутствовал Царев, Болотов, получив указание от Ефремова и Пристюка, может быть, еще кого-то было назначено, что 11 числа надо провести референдум. Но поставили перед фактом готовить а референдум. Естественно, финансирование было за счет них. Тобі читку ведомо, что гроши на референдум давал Ефремови пристюг. Да. вот на нарадах Болотова, Старева. Этот самый. Э, кто там был присутній, Крем э, ТЭП. Там присутствовали мэры других городов. Если Лисичанская А, Нет, Лисичанская не было. Лисичанская не было. Кто а, был? Брянки, Первомайская, Кировска, Алчевская, Краснодона. красного луча. Что Кто был вообще Кремариум на Нараде? Нам он не выступал, но нам представляли человека, который э, представлял какую-то из палат Думы Российской Федерации. Но он не выступал. И mm -hmm. кто-то был еще. Тот, кто так и сражения, что он смотрящий. Ну, за наблюдал, наблюдал то, что да, что то, что выбывался, я наблюдал. И были представители из Донецка. А кто был из Донецка? Ну, я не помню точно, но кто-то был из Донецка. Только -то какой-то депутат, наверное. Это было Италии по референдуму, да? Только один вопрос, референдум был. Пытание еще одно. Чи відомо вам, де зараз знаходиться Марга Лисичанська? Ну, я не знаю там другого мира. був Дунаєв только Сергей Володимир. Потом він став гордипом, э, а вместо нього був секретар совету. Больше я других можем не знаю. Ну, а секретар Совета там мужчины чихи. Мужчины. Мужчина. Чи мужчина. мужчина. Е, інше питання не відео, на якому ви особисто э, готуєте кулішем э, террористов. Почему? Я объясню. Это 9 мая был. И кульшом террориста отбывала ветеран. Все.